На коментарі. Мама, хазяйка сина виховала. Хазяйського сина виховала. Дякую. То гну я перегнуй. Та гну я перегнуй. Да. Гарного настрою, дякую. Дякую. Всем бро. Богу поміч, Гарного дня, шановне панство. Дякую. Скільки позитивних коментарів комментариев люди пишуть. Удачный торговлі вам. Дякую. Несмотря на то, що молока їх тупо выручает. что молоко их тупо выручает мама с папой и твердо сидят на шее сына популярного и пользовались его репутацией напишем хорош что робив сегодня возил молоко Возив молоко на базар, приїхав з базара, чуть поспав. І зараз будемо отвечаю на коментарі. Житомирська область. Отвечаю зараз на А Дальше будемо читати книги і изучать язики. Це дуже важно. Плюс будемо ще починаємо обливатися холодною водою. І вже не хожу, а бегаю по 10 минут в день. А село Таджировка. Ты сидишь за рулем около 92-го года выпуска ваз 2104043 Мама бесплатно роздає все молоко завойовує популярность. Э. You know, блин. Привет, люди. Так, показательные выступления. Yes. Yes. В чем прикол отвечать хейтерам на английском языке? Я не только из жену гон, а еще и учу английскую мову. Представляете? Это очень классно. Токарев. Арт, привет, а где твоя котя? Котя здесь на улице. Мои Нету. К сожалению, нету и. А чё вы не ездите трактором? А зачем? А зачем просто ездить трактором? Аккумулятор с трактора проспали, разве что надо прицепить всех коров, чтобы с толчка его завести. Оля. Да. Кау. Да. Я пишу кофе, кто знает, пишу название, название. пьем кофе. Кто бачу, як я варю кофе? Подивиться, як я варю кофе. Классная вещь. Сегодня вышел видео, но никто его не смотрит. И я собираю машину. Тоже классный ролик. Это два ролика в начале дня, какие были сегодня. Подивиться. Техника на грани фантастики. Хорош. Так, надеюсь, чат у меня не зависает. Это очень важно. Да, завис. Привет из братьев Улан-Удэ, Байкал. Сережка, привет. Отвечаем дальше на комменты. Как бы, кто бы сомневался, что в своем деле он настоящий мужчина, его соседи обходят стороной. Черт, там я не могу так делать ты известно не ображайся в а этой хвори на счесть да да людмила именно так артем приветики путаш э -э, баш привет передай зачем you know они получается имитировать кавказца типа <laughs> Ой, шо он хочет? Сейчас Перезвоним бати. Э, Чё как жизнь? All, all is good. Комп танцы и Что? Не, я трансляцию иду, да. Хорошо, минуток пять десять, да я приду, давай. А у нас у нас вообще есть мазь. А, вот шо маты, хорошо, Да, я понял. Я понял. Хорошо, да. Давай. Привет, Игорь. Так. Привет, Надя. Все гуд. Подключаем дальше на комментарии. Видимо, одного дубля оказалось мало раз. Уж пришлось все повторять в ожидании аплодисментов со стороны публики. И люди, привет, подписывайтесь, не забывайте, это очень важно, важно для канала. Давайте добьем 37 тысяч. Привет из Киева, Блиц, Азико райончка. Из какого дома? Из дерева или бетона? В этом ведь что-то есть. Обналичить молоко, скупая, скупиться и за столом выставить себя на общее обозрение. Обозрение, да. Новый вид искусства, когда пастух на фоне природы исправно несет свою службу, еще и блогерствуя при этом. Да. Кеста, привет. Ты с пулы? Не, я не с Давай балакай, давай баки. КСТА Каста типа Привет Чеша Хоть тут учить. Это видео, да я кофе варю. Не, не да. Наконец-то Наконец-то Ох ну ты с девочкой не будь трапочкой, как собачка приносишь ей тапочки. Уйди, лапочка, еще как. Не помню. Хоть там будь мужчина и возьми себя в ручки. Я эту песню слухал год десять назад, а до тех пор помню. Так, звони тогда. Хорошо, Баки за черняки чернявки знаешь такие слова не спасибо спасибо Аленка да я буду очень очень ждать обязательно Так, судя по текущей картинке, они настолько зажиточные фермеры, что даже прихватизированный трактор в своей усадьбе стоит. Да. И разумеется, всем очень важно знать, что они уже который день никак не могут утилизировать печенье. Да. Очень много ответов просто, да. То в Житомирской области. То я ж не весь Житомир знаю. Ну вы гоните, чи шо. Я шо, по всей области колесю. Я там колесю чуть-чуть. Колесю, не колесю, не до колесю. Я не знаю всей области. Я знаю такие невеликий участок. Я в телеге. Да, Баки, я тоже тебе якось -то наберу. Ну, но ну, как будет время. Це в неизвестном направлении. Так, и неудивительно, что, объевшись мясом, мама не расселив последнюю лепешку, улетучилась на место отца. Да. Колесо. Так, кто спишет? У богатых свои приколы. на кава, а кофу. Щепряники в крекере мешок, а потом банан, а батьку еще в чашку Окей, okay. Ты играешь на гитаре? Да, можете написать Дима Вознюк под гитару. И там будет много роликов. Но лучше напиши Дима Вознюк пойдет. И вы побачите электронный музон. Не колесих. Так, батьку витамины для того, чтобы стоял. <laughs> да. You know, <laughs> Тяны мазу человек. Так, кто это мы, когда на столе только чашка чая и тарелка с печеньем, а члены коммуны как в воду канули? Напишем yes. Of course. Уэс. Оф Коэрс. <sighs> Что будешь делать после трансляции? Да не знаю. I don't know. В Следующую трансляцию включать будем. И так до вечера. You know. Так, на третий день уже не первой свежести салат украшает стол с банку из-под паштета, который, видимо, их тузик порвал, как тузик тряпку. Мама же как гладит перемалывает большие, хорошие, вкусные муслины, еще и балуется мясистым куском. You ⁇-⁇-⁇-⁇-⁇. Know. Напишем you ⁇-⁇-⁇-⁇.⁇-⁇-⁇-⁇ know. Блин. Мне 23, людочка. 23. Я уже старый дед. представляет хорошо самому, не верится так, просто сердечки отправим на сердечки, и отправляют мне насчет мотузика и, и птичечки, вон и масики мои, масенькие. На это моих масеньких масиков. Так, люди зараб перезапустим трансляцию, да? Но не знаю, на какой точно период, то что еще надо будет сходить зараб до батька. Та не, какие еще дед дит то обещает жить и жить, да, ты старый. Ну да. Я как-то, я бачу в прикол колись. Короче, женщина бежит, лифт закрывается, она как молодой человек, а, типа, придержит лифт. И никто не придерживает, там два хлопчика в лифте стоят, и один другому каже, каже, эй, ты чего лифт не придержал? А я уже не молодой, мне 25. Ты просто очень стар, да? Я просто очень стар. Ужас, аж... Аж капец, блин. <свят> Просто супер <стар. свят> Спасибо, Аленка. Спасибо. Я настолько стар, что аж супер стар. Я это запомню. Надо сфоткать. Я, я даже про это, наверное, какую-то сниму маленькую. Я настолько стар, что аж супер стар. Аленка прям родила для меня хорошую идею. Так, Сипот... симпотный чугунок. А что мы ели тогда? А, -а, а вообще это так давно было, ничего себе. Останьте комментарии. Мама мясо колись тушила в такому баклажане, ну такой глиняном бычку таком, что в печку вставляется классное дело. Можешь показать, еще с батьком делать будешь? Не знаю. Как получится то, что в моменты, когда что-то делаем прям быстро и, и, эффективно, не всегда получается делать это быстро и эффективно, еще и снимать и на камеру. Ладненько, люди, зараз пару минуток и возвращаемся назад в нашей трансляции. Так что никуда не расходьтесь. Скоро вернемся. Погнали.